Духовная культура, в принципе, она базируется, естественно, конечно, на исламе. Современные сибирские татары — это мусульмане, но, однако, тоже здесь нужно сказать, что исламизация проходила не совсем равномерно, и нужно сказать, что у некоторых групп сибирских татар вплоть до 20-го столетия наблюдаются некоторые элементы, опять же, отголосков, как называют этнографы, реликтов до исламских верований. Они, в принципе, очень хорошо описаны в трудах историков, этнографов Селезневых, Белича, Валеева и ряда других. Ну, и здесь они это описывают как такой синкретизм, исламский синкретизм, где накладываются элементы, получается, и ислама, и традиционной культуры. Особенно это ярко проявляется, опять же, в культе Астана. Астана — это мавзолеи мусульманских святых, которые находятся на территории Тобольско-Иртышского такого ареала. В настоящее время известно около 80 Астана. Вот у нас есть известный такой открыватель Астана, исследователь Астана, это Ришат Рахимов, тюменский исследователь. И вот как раз вот он обнаружил около 80 Астана, которые находятся на территории Тюменской и Омской областей. И вот традиция почитания вот святых, которые привнесли ислам на территорию Западной Сибири, а именно над их могилами установлены эти вот мавзолеи, она как раз вот до сих пор существует у сибирских татар, и она очень такая живая традиция. Причем нужно сказать, что обнаруживается Астана постоянно, причем. Я знакома с несколькими женщинами, которые являются Астана-Караоче, то есть смотрителями Астаны, которым во сне приходили как раз вот святые, которые говорили о том, что вы должны огородить вот это место, я здесь лежу вот на этом месте, и вот здесь вот как раз вот находится моя могила. То есть это святой из прошлого, получается, приходил во снах и постоянно будоражил этого человека, пока как раз жители этого села не устанавливали, получается, не ограждали вот это вот место, опять же, указанное во сне, и не проводили хатым-аш в честь этого святого. Ну вот такая вот традиция живая, она существует по сей день. И что касается, опять же, вот заболотных и барабинских татар, то вплоть до второй половины 20-го столетия в некоторых семьях сибирских татар сохранялись курчаки, куцаки, правильнее по-сибирски будет назвать их. Это домашние, получается, башки, которым, опять же, поклонялись сибирские татары. Причем называли одновременно, что они вот внешне, получается, мусульмане, а вот сохранялась вот эта вот тоже традиция. Причем вот недавно вот в одной из экспедиций последних к барабинским татарам как раз говорили по поводу того, что вплоть до 70-х годов ездил как раз вот приверженец вот этих курчаков в лес, где в определенном месте у него находились эти курчаки, и он как раз вот им поклонялся. То есть вот эти вот элементы религии, несмотря на то, что большая часть, опять же, сибирских татар называют себя мусульманами, они сохранялись достаточно долго. То есть вот такая вот специфика имеется. Ну, вот еще хотела бы сказать по поводу того, что большую роль, опять же, в укреплении ислама у сибирских татар сыграли бухарцы, о которых мы уже говорили тоже с вами. Это как раз вот переселенцы из Средней Азии, это были и миссионеры, это были и торговцы, которые как раз вот расселялись колониями на территории около Тобольска, Тары,
Тюмени, Томска основывали свои селения, или уже поселялись вместе с сибирскими татарами, и здесь вот укрепляли веру. Многие из них как раз были моллами и достаточно известными. Причем вот в книгах как раз вот Альфреда Бустанова достаточно хорошо эти моменты описаны. Как раз вот он исследовал генеалогию бухарцев. И как раз целый ряд, опять же, бухарских семей, сохранявших свои традиции, они проживали вот на этой территории. В Сибири было много мектебе, которые были практически при каждой мечети, в каждом селе. И там преподавали, опять же, муллы, как, в принципе, и у поволжских татар. И примечательно то, что одно из самых известных медресе, то есть это уже среднее и высшее учебные заведения мусульманские, были основаны, опять же, бухарцами, меценатами. Бухарцы были как торговая прослойка, самая зажиточная часть татарского населения. И как раз вот одно из самых таких известных медресе, Имбаевское медресе, одним из самых первых, получается, в России, оно перешло на джадидистские основы. Поэтому это было одно из самых прогрессивных и самых таких вот больших медресе не только в Сибири, но и в России. И во многом, конечно, оно стало таким рассадником и очагом для просвещения.